Добрый день. Ну, Динамо Волгоградская нас порадовала. Наконец-то победа в 21-м туре чемпионата против команды Кубань. Но до этого у нас еще очень интересный матч был. Буквально за пять дней провели две игры. И с Ладой тоже очень хороший гандбол. Здесь. Но я думаю, что Виктор Николаевич Черебых, который является нашим собеседником, главный тренер команды Динамо, есть претензии очень много как в той игре, так и в этой. Наверняка. Начнем с того матча, с того матча очень слабо сыграли в защите. Очень слабо сыграли в защите. Пропустили 33 мяча, это очень много. Хотя и сегодня пропустили много. Вот пока не удается. После того, как у нас был перерыв в 20 дней, у нас в клубе находилось всего 6 человек, 6 человек народу. Это те, которые на данный момент уже по возрасту не попадают там, в юниорскую молодежную сборную, которая да, и травмированные там были. Это э, вратарь, наша детовская, сейчас вот уже восстановилась, немножко далее поиграть. Вот. И этот перерыв, как бы, они разъехали в сборную, не работая в клубе, пришлось их как бы не успели их реанимировать к чемпионату России, скажем так. Я у меня тоже не было 20 дней, отсутствовал. вот Приехал 21-го, уже проводил тренировки. За три дня мы не успели их поставить в строй. Хотя и здесь с ними работали, но не успели. Не совсем были готовы к игре с Ладой в защите. И вратарь у нас очень слабо отстоял. Девчонки все боролись, но ну, не получилось выиграть. Где-то не до конца сыграли, где-то не побились немножко. Но это нам только уроком будет. На следующую игру будем настраиваться до победы. У нас прошел месяц после последней игры. Большая такая пауза. Мы здесь готовились, настраивались на эту игру. Как вообще было преддверие этого матча? Ну, настраивались, конечно, на игру, но у нас две недели, получается, все были по сборным. И молодежка, и юниорка, и национальная сборная. Мы собрались только за неделю до игры. Ну, старались, настраивались. Готовились к игре. Немножко разрозненная подготовка получилась у да. девчонок. Да, получилось так, то, что мы в разных сборных играем. Получилось то, что разная подготовка с разными тренерами. Уже готовимся к играм, к следующим. Это поражение постараемся уже забыть. Поэтому будем готовиться к следующим играм, побеждать, набирать очки. По сегодняшней игре, ну как бы, была принципиальная игра. У нас, как бы сказать, в Краснодаре, когда играли... Не совсем квалифицированное было судейство, нам пришлось писать протест на суде, их дисквалифицировали. На три месяца судейскую пару Башмак и Ефремов, вот, и здесь, как бы, Краснодар хотел, как бы, доказать, что там они выиграли по заслугам, а нам надо было выигрывать. И Краснодар, в принципе, еще борется за то, чтобы попасть в четверку команд, чтобы иметь преимущество плей-оффа, вот. И у нас такая же игра была принципиально в проеде того, чтобы тоже продолжаем борьбу за то, чтобы оказаться сейчас на, на этом этапе в четверке. Ну давайте сейчас немножко вернемся э, к тому, где вы были. Вот вы сказали, вас не было практически месяц. Вы же тоже в сборной не просто так прохлаждались, правильно? Ну. Расскажите немного о э, ситуации в сборной. Насколько я знаю, там сейчас ходят разговоры, что э, тренеры э, Копяна и Рябых, они, э, скажем так, немножко будут от Олимпиады отстранины. То есть они не поедут у нас в Рио. Это так? Ну, пока конкретно фамилии не были названы, пока сказали, что Трефилова будет главным. А остальное штаб, они там будут советоваться, решать. Вот. Ну, понимаете, я как бы уже э, не ее нет. Я понимаю, что такое Олимпиада, как бы в плане того, что на Олимпиаду очень много хотят поехать чиновников, которым нужно место там, вот, в этой команде вот и поэтому ну не поедем не поедем что теперь делать мы, не мы решаем во всяком случае на олимпийские игры могут поехать 16 игроков и 5 руководителей врач- массажист два тренера это обязательное явление один руководитель делегации где наше место вы покажите вот второй тренер есть место кого возьмут я не знаю но это не потому что потому что аккредитация дается на 21 человека я так думаю, что исполком решит, кого из нас оставить. Может Серегина, может Рябых, может меня, может этого Сукасяна. Ну а теперь о спортивной стороне. О спортивной стороне. Радует, что команда попала в район. Конечно, я очень доволен, очень рад выступлением, очень рад игрой. Не, не все как бы было хорошо, сейчас есть травмированные игроки в сборной у нас это и Кузнецова, и Макеева отсутствие. Но ну, заменили другими игроками, как бы выступили достойно, вот здесь сыграли за тоже там за 15, за 10 дней э, сыграли мы 5 игр, вот, и во всех победили. Это две игры с Данией. Вот, и квалификационный турнир, это Швеция, Польша и Мексика. Во всех трех играх выиграли, что, в принципе, является хорошим результатом. Там бывшие наши, ну как, Динамовки, они в Волгорадке, девочки, и Ольга Левина, и Аня Седойкина очень здорово отыграли. Вот, Седойкина вообще как бы спасла нам игру с Польшей, вытащила на последних минутах выход линейного игрока. Я считаю, что в Астрахане провели отборочный на высочайшем уровне. Организация высочайшая. 6 тысяч зрителей в зале, еще полторы на улице. Я такого первый раз, я за границей много раз играл, но чтобы так болели, как там, я первый раз видел. Мы не имели права там проиграть, просто не имели права проиграть. Такую поддержку иметь и проиграть это нереально. А команда, в принципе, сегодня может, чуть слабее, чем она играла чемпионат мира, потому что там она уже была как бы цементированный коллектив. Сейчас влились несколько новых игроков и ушли две травмированные. Вернуться травмированные, я думаю, что эта команда способна медаль взять. Потом эти девушки приехали сюда, имеется в виду Ольга Копян и Даша Дмитриева. И здесь ее и этих гамбалистов тоже ждали, за ними следили, наблюдали, поддерживали много аплодисментов, как они выглядели, в как, какой они в форме сейчас находятся. Оля... И много ли они сделали для того, чтобы Лада выиграла? В Оль... Оля получила, к сожалению, травму бедра. Она не принимала участие с нами здесь, в этой игре, в домашней. Вот, она на квалификации получила травму бедра, и плюс у нее там травмирована была правая рука, пальцы все выбитые, синие, вот, и у Близновой, в принципе, тоже там такая же травма, вот, тоже выбитые пальцы были, а Даша, в принципе, набрала хорошую форму там, вот, по ходу вот этих сборов, турнира, выглядела очень хорошо, как бы уже зрело, начинает показывать зрелую, хорошую игру, вот, я думаю, что у нее будет в Будущем все хорошо. Повторяйте, нравится. Коллектив хороший, тренер родной, можно так сказать. Так что все хорошо. Ну, я смотрю, что и здесь воспринимают нормальные аплодисменты и такая поддержка. Она ощущается? Ну, конечно, родной все-таки город ощущается. Много, ну, друзья, знакомые, приходят поддержать, конечно, в любом случае. Как сегодняшняя игра вообще смотрелась? Первый тайм вы провели на скамейке запасных, во втором удалось помочь, я смотрю. Ну, да. Ну, игра сложилась как бы не, не из простых. Хорошая игра, мне понравилась. Но то, что Таня как бы в национальной сборной начинает, и она как бы первый вратарь номинальная, а я второй. Поэтому второй тайм был мой. Ну, за счет чего сегодня все-таки удалось Талетинскому клубу переиграть «Динамо»? Ну, не знаю, может быть, мы немножечко посильнее, не все-таки, чем Динамовки. Они все-таки еще молодой состав. Они только наигрываются, но они очень хорошо играют. Удачи ему успеха. Вообще, следите за ними. Действительно, самая да. молодая команда. И, наверное, так было интересно посмотреть, а кто у них лидер сейчас, а как они себя ведут. Да, конечно, интересно. Все-таки своя команда, конечно, наблюдаю. Смотрю, игры по возможности, если там где-нибудь не на выезде. И всегда за девчонок болею. Чисто теоретически мы могли вытащить эту игру? Могли, если бы у нас была бы какая-то помощь в воротах, понимаете. Без вратаря играть очень тяжело, очень тяжело. У нас пока, как бы, вот те вратари, которые у нас есть, они, ну, по большому счету, не для команд, которые хотят претендовать на медали. Сегодняшнего матча вернемся, но действительно в он получился. Но для болельщиков это пиршество, скажем так. Как в конце такой накал был не только здесь на площадке, но и на трибунах. Как поддерживаем. Ну, да, да, да. Тоже интересно, тоже здорово. Поддержка молодцы. Сюда пришли сегодня. Сейчас проходит Волгограде финал. 2000 года девочек пришли команды и Краснодара и Волгорада пришли команды других городов пришли команды вот поэтому Детвора как бы задорно поддерживала и наши волгородские болельщики болели очень здорово за команду ну такая поддержка Девчонкам нужно такое внимание. Девчонки, они народ такой эмоциональный, им при пустых трибунах они не могут играть. Вот здесь это для них это пиршество, правильно вы сказали, что это пиршество для них. Они готовы на подвиги горы свернуть, когда вот так болеют. Ну и в этом матче тоже вратари сначала не блеснули, но все-таки Маргарита Кушнель в конце выручила. Ну в конце выручила, когда-то же надо было что-то выручить. Уже Доходит до того, уже вот становишься, рассказываешь им ну, до мелочей, куда, что, чего и как. Ну, все равно волнуется, она очень такая заводится, волнуется, и как бы вот волнение ей не всегда помогает в игре. Свойственно молодым игрокам, которых у нас очень много в составе. Что скажете сейчас? Последний матч остался в регулярном чемпионате. Нам нужно играть в Астрахани. Она сейчас на ходу, это команда команда Трефиловой. Там разыгралась и Аня Вяхерева. Ну и по своему, я думаю, поможет. Да, там есть, я считаю, на данный момент Вяхерева вот даже по последней игре, 27 числа, они играли в Ростове. Астрахань. Вяхерева там очень здорово сыграла. Здорово сыграла она и в Краснодаре против Кубани. Вот. По снова набирает, как говорится, обороты. Набирает потихоньку форму. Я думаю, что будет тяжело играть там, как бы... Всегда тяжело было играть, ну что делать И все зависит от нас сейчас в конце регулярного чемпионата Звезда, у нее игра с университетом, я да, думаю, что там да, проблем не будет да. Но все-таки мы должны цепляться в Астрахани за ничейку, ну цепляться Как думаете, мы, можем, нет? Можем, будем стараться, мы знаем этот расклад Мы знаем, нам нужна ничья там хотя бы хотя бы очко нам нужно зацепить. У нас преимущество со звездой по мячам. Мы там проиграли один мяч, здесь выиграли мы 12 или что, 26-14. Вот. Но даже если будет преимущество звезды, я могу сказать, что мы обязаны обыгрывать звезду и здесь, и там.